Durant les années 1970, une pénurie de viande sévit en URSS. Le gouvernement décide donc de miser sur le poisson pour nourrir sa population. La flotte de pêche du pays est créée et comprend un grand nombre de navires-usines aussi grands que des terrains de football. La flotte jette ses filets où bon lui semble, même en eau neutre où des accords de pêche internationaux l'interdisent. L'industrie de la pêche génère des milliards de roubles, ce qui attire inévitablement les esprits criminels. Так что я хочу сказать, что с таким боцманом, как Семёныч, готов до дна и в бурю. Семёныч, будь здоров, дорогой. С днем рождения. Ну, за тебя. Так, стоп, мужики, стоп. Это же спиртяга, мать. Закусывать надо. Вот как раз селедочка, родимая. Закуска есть. О, селедочка. Так, а откуда это? А? Контейнер, что ли, в трюме вскрыли? Ну ладно, Семёныч, полуящика, копейки стоит. Ой, допрыгайтесь, мужики, допрыгайтесь. Сейчас, мужики, зато запах Родины сейчас почувствуем. Бляха-муха, это же черная икра. Этикетку, наверное, перепутали. Ну-ка, встань! Moins d'1 an plus tard, le KGB lance une enquête sur le crime organisé dans l'industrie de la pêche. Les cargaisons de caviar de contrebande déguisées en cargaisons de harengs ou de maquereaux ne sont que la pointe de l'iceberg. L'enquête prouve que beaucoup plus de manœuvres illégales sont effectuées. D'importantes sommes d'argent sont échangées et la corruption entache même les plus hauts fonctionnaires. Товарищи, я предлагаю выпить за зоркий глаз и организаторский талант Александра Акимовича Ишкова. Да, благодаря которому во всей стране сегодня рыбный день. Давайте вспомним. Tous les jeudis, on nous servait de la merluche à la cantine. Ça ne me plaisait pas du tout. Je rêvais toujours au vendredi où on aurait peut-être droit à un morceau de viande. Mais bon, Ishkov comprenait que le bas prix de vente du poisson, denrée que l'on avait en quantité astronomique, allait entraîner une espèce de ruée vers l'or. Alexander Ishkov est nommé ministre des Pêches bien avant que Staline accède au pouvoir. L'élite du Parti communiste le tient en haute estime et sa famille connaît bien celle des Brejnev. Contrairement à Ishkov, Yuri Andropov, chef du KGB, n'a aucune relation privilégiée avec les membres du gouvernement. Il reste en marge du groupe d'amis intimes de Brejnev. Son isolement est exacerbé par son mauvais état de santé qui l'empêche de manger de la nourriture grasse ou de boire de l'alcool. Юрий Владимирович, ну почему вы ничего не едите? У вас пустая тарелка. Ну давайте я вам предложу. Это огурчики домашние. Хотите грибочки, а? Грибочки, а? Не хотите? А пятки очень вкусные. Ну, давайте я за вами поухаживаю. Спасибо, я человек женатый. Да вы шутник. Ну вот попробуйте, это очень вкусно.
Мне говорили, что у вас в КГБ есть специальные таблетки. От них не пьянеешь, и пищеварение в норме. Девушка, поменяйте тарелку. Andropov mène sa barque seul. Il doit trouver le maillon faible de l'entourage de Brejnev et porter un coup bien précis. La police devait s'occuper de toutes les enquêtes, sans exception. Mais les enquêtes qui lui étaient confiées ne provenaient pas du ministère de l'Intérieur, mais bien du KGB. Les opérations étaient lancées par le Comité de sécurité d'État et ensuite elles étaient confiées à la police. Je crois que Brejnev et son entourage n'avaient aucune idée de l'ampleur qu'allait prendre cette enquête et les conséquences qui en découleraient. Pour la majorité des Soviétiques, l'idée que des membres de la mafia puissent atteindre les plus hauts échelons du pouvoir naît avec le visionnement de nouveaux films occidentaux. Andropov, le chef du KGB, est sur le point de lancer une grande campagne contre la corruption gouvernementale. Il est d'avis que ce genre de film provoquera un désir de changement au sein de la population. À l'époque de Brejnev, la corruption était très répandue. Elle touchait les plus hauts échelons du parti et du gouvernement de l'État soviétique. Un nouveau système prenait forme. Les gens qui avaient quelques économies et un minimum de capital ne se contentaient plus d'être riches. Ils voulaient accéder au pouvoir. Pourquoi a-t-on demandé aux enquêteurs du KGB de faire enquête? Eh bien, parce qu'il était devenu évident qu'il y avait un lien étroit entre l'argent et le pouvoir et que le crime organisé prenait de l'importance. Andropov a le ministère des Pêches dans sa ligne de mire. Une économie clandestine s'est développée au sein de l'industrie et les dirigeants du ministère jouissent d'une grande puissance. Sur les navires, ils avaient des caisses spéciales pour la livraison des prises lorsqu'ils rentraient au port. En mer, il était impossible de peser toutes les caisses de manière très précise. Une livraison qui comptait 3000 tonnes de marchandises, selon les documents, pouvait en réalité en contenir 3500 tonnes. Ces 500 tonnes n'étaient pas comptabilisées. Elles étaient vendues à notre glorieuse poissonnerie nationale et certains gardaient les profits de la vente. La recherche de nouvelles prises envoie les navires du ministère des Pêches aux quatre coins du monde. Mais l'empire de la pêche est déjà infiltré par des agents du KGB. Ces derniers amassent des preuves en prétendant être de simples travailleurs. C'est une opération délicate et personne ne veut effrayer ni faire fuir les gros poissons. Hello! How are you? Good day. Что вы здесь делаете? Через 3 дня вы уходите с Мальдивов. Ты банку с селедкой помнишь? Ну, по вашему совету забыл. А теперь придется вспомнить. Это приказ сверху. Новая операция? Ну, это не наше с тобой ума дело. Просто нужны факты, больше информации. Нет, ты скажи, если тебе капитан не по зубам, мы заменим тебя на более опытного оперативника. Да не, я справлюсь, я сам. Oh, well! Girls, you need? I'm Soviet seller. Понимаешь, Soviet seller. Too little money. No problem. Костя, Too little money, girl. Girl. Girl, you have girl. Little money. Так, ты не дури. Салага-то еще трипперская. Тебя что, на инструктаже не предупреждали, что ли? Go to hole. Go to hole. Captain! You need girls! Le KGB compte des chargés de mission et des agents infiltrés dans toutes les branches de l'économie. Plus de la moitié des diplomates travaillant à l'étranger, des employés d'ambassade et des fournisseurs, sont des agents du KGB.
Le KGB a infiltré toutes les strates de la société. On m'a déjà dit que si 4 personnes discutaient, on savait que l'une d'elles faisait partie du KGB. Des fonctionnaires et autres salariés étaient liés à l'organisation et il y avait de nombreux agents infiltrés à l'étranger. Алиум, смаглинг. Черт, как-то по-арабски. Кив Бальяраби. Бадаль Дагор. Раф Инглиси. Smuggling. Russian ship. Russian ship. Okay. Understand me? Okay. Please tell me, please, when you are finished. I hope 2 hours. Мужик, по-русски понимаешь? Стоп! Стоп! Стоп, fighting! Stop fighting! Fighting! Блин, навязанный пьяна. Товарищ капитан, Алексей Михайлович, они вас сдать хотят, Васян. Тихо, быстро грабли, быстро. So guys, it's okay. Calm down. Don't worry, it's okay. Don't worry, it's my problem. Остановите разгрузку. Sorry, we must stop loading. Быстрее, сучонок. Заходи. В чем дело, матрос? Я спросил, в чем дело. Не мямли и не юли. Говори толком. Кто-то с таможни вас сдал. Не понял. О чем ты, парень? Я мимо таксофона проходил, слышал, как двое в полицию звонили. Говорили, что с нашим грузом вроде как что-то не то. Говорили, что за советского капитана вроде как можно много денег получить. Я подумал, люди советские, надо как-то помочь друг другу. Какой разговор? Кто говорил? Да не знаю я. Ну видели, сколько полиции понабежало? Я видел полицию. Откуда ты взялся такой, а? Кто ты и при чем здесь наш груз? Да откуда я знаю? Ну, в команде всякое болтают. Я просто услышал и сразу сообразил. Я понял, что ты сообразительный. Я спросил, откуда знаешь арабский? Вот что мне интересно. Чего молчишь, а? Говори, парень. Не буди во мне подозрения. Ну! Товарищ капитан, я просто с детства и разные языки и... Ах ты, сукин сын, а? Не возвращенец! У меня на корабле! Свалить решил с Чирока, а? Да. Товарищ капитан, только не выдавайте, я... Чё мямлишь? С детства мечта такая, в белых штанах под пальмами. Товарищ капитан, пожалуйста. Белые штаны, говоришь? Товарищ капитан, не выдавайте. Ну-ну. Как тебя зовут? Костя. Костя, морячок. Ладно, Костя. Будешь меня слушаться, я тебя не выдам. То, что помог, спасибо. Мне верные люди нужны. А я тебе за это один маленький секрет открою. Мальчик мой, в белых штанах можно жить и у себя на родине. Уверяю тебя. Я и в Москве одного такого знаю. Живет не хуже арабских шейхов. Кто знает, может быть, когда-нибудь я тебя с ними познакомлю. Будут тебе белые штаны. Иди. Иди, надо будет, я позову. Есть.
Будут тебе белые штаны. Il faut comprendre qu'il était impossible de vivre en marge de ce système corrompu sans être impliqué. Je me souviens que lors de l'anniversaire de Brejnev, un homme qui a été accusé plus tard a reçu l'ordre de faire un cadeau digne du fêté. L'artisan a fait un voilier en os de baleine. Il valait probablement près de 17 000 roubles, alors qu'il est question de vol à grande échelle à partir de 10 000 roubles. La peine pour ce crime était l'emprisonnement de 10 à 15 ans, ou la peine de mort. Après que Brejnev ait reçu son cadeau, le président du parti pour la région de la Crimée a dit qu'il l'avait tellement aimé qu'il en commandait 5 autres. Plus tard, l'homme accusé m'a dit que je l'avais arrêté pour un pot de vin et qu'il ne pouvait rien faire quand on lui en a demandé 5 autres. Une fois dans le système, on ne pouvait pas en sortir. Il fallait accepter les règles du jeu. À la fin des années 1970, le KGB redouble d'efforts dans sa campagne contre le ministère des Pêches. La cible d'Andropov est le ministre lui-même, Alexander Ryzhkov. Mais une chose est sûre, trouver des preuves contre lui ne sera pas une partie de pêche, et ce dernier ne mordra pas facilement à l'hameçon. Я немного смущен. Сегодня четверг, рыбный день, а мы кабана едим. Поэтому вместе со всем советским народом я предлагаю отметить этот день, ну, как-то особо. О, симпатичный советский народ. На кого это твои русалки тут сети расставили, а? Я сам бы не прочь на этих русалок клюнуть. Это символический почин, Леонид Ильич, того большого дела, которое мы с вами задумали. О, вот это рак. А это пригласительный билет на открытие всесоюзной сети магазинов «Океан». А ну-ну-ну, кого приглашаешь? Товарищ Брежнев, Леонид Ильич. Молодец, Саня. Не хуже испанцев сервис сделает. Ну, не скромничай, не скромничай. Твоя идея, твоя. Как насчет замминистра по экономике? Справишься? А я не сомневаюсь. А? Наливайте, товарищи, наливайте. Être l'ami proche de Brejnev permet à Ryzhkov de réaliser un de ses projets. Il veut créer une chaîne nationale de poissonnerie comme celle qui existe en Espagne. Le ministère est responsable de la pêche, de la transformation des produits et des ventes. C'était la première fois qu'une entreprise pouvait procéder à la vente de ses propres produits. Une partie des prises était transformée et envoyée aux cafés affiliés à la chaîne. Ces cafés avaient d'excellents systèmes de réfrigération. Les employés de la chaîne Océan trouvent le meilleur moyen de faire des profits. Le KGB découvre que l'argent des caisses est amassé pour être donné en pot de vin aux dirigeants du ministère des Pêches. Tout le monde savait que les dirigeants des échelons moins élevés voulaient aussi profiter de ce stratagème. Les employés ont donc été soumis à des conditions de travail exécrables. Ils devaient aussi escroquer les clients. Ils prenaient de mauvaises mesures et pesaient pour donner plus d'argent à leurs supérieurs. Ну что ж, товарищи, вы практически готовы к открытию.
Поздравляю вас. Молодцы, одесситы. Киев и Баку пока отстают. Стараемся. Термостат Ижевский? Ижевские родные. Молодцы. Некоторые пытаются экономить. Ставят Варшлавградского завода. Правильно, что не сделали этого. Стараемся ведь. Мы не должны экономить на рыбе. Не выношу тех, кто экономит на рыбе. Les directeurs des succursales Lokéan emploient toutes les ruses possibles pour escroquer les clients. Ils utilisent entre autres la technique de réduction et de coupe. Des grands-mères demandaient « Est-ce que votre crème sûre est bonne ?» À l'époque, la crème sûre pouvait être diluée avec du yogourt et on y ajoutait des bouts de serviette en papier avant de la fouetter jusqu'à ce qu'une cuillère y tienne en équilibre. Ils ajoutaient aussi de la bière dans le caviar rouge pour qu'il soit plus brillant. La merluche était livrée gelée et coupée en briquettes d'environ 16 kg. Les dirigeants voulaient qu'elle soit coupée rapidement et vendue gelée. La loi exigeait que le poisson soit décongelé avant d'être pesé, mais il était vendu congelé. Et ce n'est pas bien mieux aujourd'hui. Un flot constant de pots de vin arrive régulièrement au ministère. Les dirigeants reçoivent des paiements en échange de fonds déboursés, de matériel fourni et de promesses de conserver un poste. Des employés venaient payer Feldman à son bureau sans ressentir le moindre malaise. Ces pots de vin provenaient de la pêche ou des magasins Okian. Tout le système fonctionnait grâce à un système de pots de vin. Ну, на нашу дачу. Товарищ капитан, вызывали? Заходи, Костя, заходи. Здрасте. Вот, Владимир Ефимович, познакомьтесь. Это и есть мой новый юный друг. Спас парня, а то ходил бы в белых штанах с дыркой на жопе. Свободы захотел. Романтик, в белых штанах подпалил. А какой начальный капитал для побега вы планировали? Капитал? Ну, я думал, там денег найти. Вы ищете деньги там, где их нет. А надо искать там, где их не видно. Вот когда разгадаете эту загадку, тогда приходите. Ну, как договаривались, да? Все будет сделано, Владимир Владимирович, все будет сделано. Эх ты, Костя, матрос. Ладно, давай, садись. И не пасуй, парень. Владимир Ефимович еще и такие фокусы умеет делать. Это тебе не кроликов из шапки добывать. Это великое искусство. Вот, взгляни. 13 копеек в рознице. Сколько рыбок в этой баночке? Сколько? 12. 20 без головы. Сам ты без головы. В этой маленькой баночке их сотни. Сотни маленьких рыбок. И все золотые. Взгляни внимательно. Рискнешь сосчитать? Ух ты! Ё-моё! Да. По накладным это килька. А теперь представляешь, сколько за такую кильку готовы платить заморские кабаки? Смекаешь? Наше дело с тобой наладить поставки за границу. Ты, полиглот, мне в этом поможешь. Правда? Странный ГОСТ. 171-83 ПА. Это чтобы отличать от обычной банки. Ладно, я на мостик, мне пора. Прибери здесь. А что такое ПА? ПА? Привет, Андропову. Юмор — великое дело, юноша.
Я передам. On nous a remis de ces boîtes qui étaient remplies de caviar. On en dit encore du mal aujourd'hui. Je suis conscient que nous avons probablement distribué une très grande quantité de caviar à l'étranger. Et pour que l'opération passe inaperçue, le caviar était vendu dans des boîtes portant des étiquettes de Sprat ou d'autres aliments. L'intérêt du KGB pour l'industrie de la pêche ne passe pas inaperçu. Alexander Rychkov apprend que son ministère fait l'objet d'une enquête. Леня, ты как себя чувствуешь? Врачи говорят, здоров как бык или как кабан. Вот заставили бросить курить, но говорят, кабаны не курят. Правильно, говорят, в нашем возрасте здоровье надо беречь. Пригодиться может. Саня, а что ты все вокруг да около кружишь? Говори, чего хотел. Да это не я кружу, Леня, другой человек. Как тень у меня за спиной все кружит. Андропов это Леня. Ай, ну что вы все... Саня, брось. Юрий Владимирович на своем месте. Да на каком месте? На том, куда он в прошлый раз кабану попал. С этого места всегда хочется наверх. Сильно там Леня попахивает. Саня, Андропов одиночка. Я его специально на это место поставил. С одиночками, сам знаешь, заговоры не делаются. Успокойся, Саня. Мы же друзья. Ты, я, Подгорный, он против нас. Фу. Нет такой традиции, чтобы из ГБ первым стать. А про Берия ты забыл? Андропов не Берия. Да нет, Леня, это Берия, не Андропов. Леонид Ильич, зверь пошел! Леня! О! Кто-нибудь! Brejnev fait une autre crise cardiaque. Au Kremlin, la balance du pouvoir commence à changer. Ceux qui font partie du système depuis longtemps comprennent que le clan de Brejnev pourrait bientôt se dissocier pour former des camps adverses. Le procureur général de l'URSS, Roman Rudenko, est de cet avis. Il s'allie au chef du KGB, Yuri Andropov. Взятки как болото. Я чуть не попался, и этот мерзавец потребовал, чтобы я подал в отставку. Как вам кино, Роман Андреевич? Теперь уже не может быть сомнений, что в стране вот-вот все начнет качаться. Если мы говорим об одной и той же стране, то в ней все качается со времен. Арест прокурора — это как-то для нашего зрителя непривычно. Но он же восстал против правосудия. Беги, Кса, беги. Да, понимаю. Я вас, Юрий Владимирович, очень хорошо понимаю. Ну и хорошо. Это организация вроде масонской ложи. Члены этого общества обязаны друг другу помогать. Чтобы лучше работать с нами в связке, вам необходим новый заместитель. Помогите! Вы как считаете? За мной гонятся! Вы имеете в виду Реконкова? А вы что-то имеете против этой кандидатуры? Он ваш человек, и я ему доверяю. Я не думаю, что он будет подсиживать старика. А мы ему этого не позволим. Пусть сначала опыту доверятся. Так ведь? Конечно, Юрий Владимирович. Ну вот. Вот и договорились. Спасибо, что пришли, Роман Андреевич. 5 минут вы будете крепко спать. И вам спасибо.
Нет, спасибо. La visite du procureur général Rudenko s'avère un cadeau pour le chef du KGB. Le procureur accepte les conditions d'Andropov. Он все время этого ждал. À partir de ce moment, il base ses décisions sur celles du premier adjoint Alexander Rikunkov. Le soutien du bureau du procureur général permet à Andropov d'avoir une influence sur les enquêtes criminelles les plus importantes. Александр Михайлович, как идут дела по взяткам в московской торговле? Как просили, Юрий Владимирович, работаем ударными темпами. Два дня назад арестовали директора внешпосылторга Авилова. За него уже просили на уровне политбюро. Александр Михайлович, неужели вы думаете, что я знаю меньше, чем вы? Если вас просили, то тем более его надо арестовать. Я могу быть свободен, Юрий Владимирович? Да, конечно. Спасибо. Deux des plus grandes qualités d'Andropov étaient sa grande ambition et sa soif de pouvoir. Ces deux désirs l'ont habité toute sa vie. Il a tout fait pour parvenir au pouvoir et il ne s'est pas laissé barrer la route par rien ni personne. Pour déloger un homme aussi important qu'Alexander Rychkov, Andropov doit trouver des preuves plus concrètes que l'escroquerie des clients de la chaîne de poissonnerie Okean. Les agents du KGB ont pour ordre d'espionner uniquement les joueurs de première importance. Этот Владимир Ефимович, по моему мнению, есть тот человек, который наладил контрабанду. Он главный. Капитан Солянов на него как на Бога молится. Доказательную базу я собрал, улики налицо. В общем, считаю, с заданием справился. Это все? Ну что еще? Я вам их буквально с потрохами сдал. Да никого ты не сдал, студент. За этим евреем наши уже больше года наблюдают. Не выполнено твое задание. Не выполнено. Вот когда ты мне его с поличным на блюдечке принесешь, с 3, лучше с 5 неучтенными фурами, я не знаю чего там, хоть этих потрохов твоих, вот тогда другое дело, тогда будешь рапортовать. Но только для этого ты должен в этих фурах как минимум за рулем сидеть. Во всех 3? Вот именно. Разорвись, но сделай. Мы с Фельдманом характерами не сошлись, он мне не доверяет. Феликс Эдмундович нам что завещал? Работать с людьми. Работайте, Константин, работайте. Бай. Бай. Вот, товарищи, и чем скорее мы будем внедрять эти схемы, тем быстрее мы получим результат. Вопрос есть? Тогда работайте. Владимир Ефимович, там к вам рвется какой-то нахал. Вонючий какой-то. Вонючий? Гони в шею. Владимир Ефимович, я к вам по делу. Подожди, я сам разберусь. Закрой дверь. Что случилось? От Солянова? Почему он сам не позвонил? Мне к вам деловое предложение. Правда? А говорят, деньги не пахнут. Слушай, чем так воняешь, да? Кишками. Это такой морской юмор. Нет, это морской бизнес. Посмотрите в окно. Ну, посмотрите в окно. 5 фур рыбьих потрохов. У меня только один единственный вопрос. А почему 5? Цифра убедительная. Понятно. Очень хорошо. Замечательное предложение. Знаешь-ка, дружок, приходи-ка завтра. Зоя!
Я навел справки. Для магазинов «Океан» только в Москву обычно поставляют более 500 тонн рыбы. Обычно ее потрошат прямо там, на месте. Но если вы по документам проведете эту рыбу как непотрошенную, это несколько десятков тонн экономии. Понимаете? Очень интересное предложение. К сожалению, не смогу им воспользоваться. Времена-то нынче тяжелые. Грузы проверяют прямо на дороге. Вот именно! Времена тяжелые. Грузы проверяют прямо на дороге. Поэтому я, Владимир Ефимович, предлагаю вам купить у меня 5 фур рыбьих потрохов. Если вас останавливает милиция, вы говорите, что распотрошили рыбу уже после того, как ее купили. И главное, предъявляйте этот могильник. У нас не Африка, так что этой партии хватит на несколько ходок. Потом еще купите. Сколько? 1000 с фуры. Это за кишки? Владимир Ефимович, за идею. Кишками пусть кто-нибудь другой зарабатывает. Des agents du KGB surveillent Feldman depuis un certain temps. Mais pour l'arrêter, ils doivent le prendre la main dans le sac alors qu'il commet un crime qui pourrait provoquer un scandale dans le monde politique. О, это кто? Замминистра рыбной промышленности Рытов. Так я же его видел у Фельдмана. Зашел пустой, вышел с дипломатом. Да, ну и кашу ты заварил, студент. Значит так, на Рытова обрати особое внимание. Когда его снова с дипломатом увидишь, просигналь. Совой? Давай без самодеятельности. По старинке, дятлом. Сергей Сергеевич, сигналю. Фельдман проговорился, у него скоро встреча с влиятельным дипломатом в Праге. Там миллионы долларов за контрабанду. Теперь его можно и на валютных махинациях хлопнуть. Далеко пойдешь. Ну, отчет-то вам писать. Далеко. Константин. On aurait pu ne jamais découvrir le pot-au-rose si ce n'avait été de Fishman et Feldman, deux directeurs de magasins à Moscou. Ils se préparaient à émigrer et ils avaient déjà commencé à envoyer des roubles en Tchécoslovaquie et en Allemagne. Ils les convertissaient en devises étrangères à différents taux de change. Владимир Ефимович? Напугал. Что ты здесь делаешь? Что, в Праге морской порт открыли? Можно к вам? Извини, у меня сейчас важная деловая встреча. Ваша встреча уже состоялась. Конечно, это не ваш двойник, но что-то общее есть. Кстати, спасибо вам за тот познавательный фокус. Оптические иллюзии теперь мой любимый прием.
А я должен вас отвлечь, так что давайте посидим, пообщаемся. Не хотелось бы устраивать международный скандал. Ой! Co je s vaším kamarádem? On ztratil peníze. Mně se zdá, že tam nejsou peníze. On vždycky hledá peníze tam, kde nejsou. Владимир Ефимович. L'arrestation de Feldman a l'effet d'une bombe. Дякую. Naschledanou. Interrogé par les représentants du procureur général, il accepte de collaborer avec les enquêteurs. Son aide permet aux autorités d'arrêter plusieurs employés du ministère des Pêches. La veille des perquisitions, il y a eu remise d'enveloppes sur lesquelles étaient écrites les adresses visées. Les agents ont donc fouillé 50 emplacements différents et ont pu placer 10 suspects en garde à vue. Comme ces gens avaient commis des crimes odieux, ils ont été détenus à la prison de Lefortovo. Les agents mettent même la main sur le sous-ministre des Pêches, Vladimir Ritov. Au départ, Ritov a tout nié. Что вы себе позволяете? Я член правительства Советского Союза, между прочим. Вы даже не представляете, с кем я дружу. С Андроповым, кстати, знаком. Il y avait de nombreuses preuves matérielles contre lui. Обыск в нашей квартире. Как? Я соседям в глаза смотреть буду. Это вам не 37-й год! Вы у меня все под суд пойдете! Il a commencé à coopérer au cours du deuxième ou troisième interrogatoire. L'interrogatoire de Vladimir Ritov, le sous-ministre des Pêches, dure plus de 6 mois. Ritov a fini par se repentir. Son aveu a contribué à révéler toute l'affaire. Par contre, on ne s'attendait pas à ce que sa sentence soit aussi sévère. Il a été condamné à mort pour des crimes économiques. Ritov croyait que ce qu'il avait révélé à propos des pots de vin rendrait les juges plus indulgents. Il espérait que sa vie soit épargnée, mais il a été exécuté 1 mois plus tard. Toute l'information sur les pots de vin a été balayée sous le tapis. Sincèrement, c'était très difficile. Pour moi, cette sentence a été une véritable épreuve. Andropov n'arrive pas à déloger le ministre des Pêches. Alexander Rychkov est épargné grâce à Leonid Brejnev. Il prend sa retraite et garde tous ses privilèges. Леонид Ильич, пошел! Зверь на вас пошел! Попали, Леонид Ильич! А ты чего, Юра? Опять без ружья? Да не люблю я этой пальбы, Леонид Ильич. У меня другие увлечения. Ну да. У тебя теперь свое. Леонид Ильич, зверь пошел! Откуда кабан? Я ж стрелял. Ишкова кабан. Леонид Ильич, ну вы ж меня знаете. Простите. Обсчитались мы, Леонид Ильич. Ну что, Юра, это судьба. Только целься в голову. Сможешь в голову. Le chef du KGB apprend rapidement. Et une nouvelle campagne anticorruption d'une ampleur jusque-là inégalée est menée dans tout le pays. L'Union soviétique
ne sera plus jamais la même.